Если вам нужно быстро накормить семью, приготовьте это мясо. На приготовление у меня ушло 40 минут. Для начала берем 400 грамм говядины, мелко нарезаем и обжариваем. Затем добавляем 1 морковку, затем болгарский перчик, 1 лучок, 3 зубчика чеснока и свеженатертый имбирь. Все обжариваем. Добавляем 2 столовые ложки томатной пасты и 1 столовую ложку соевого соуса. Все хорошенечко обжариваем. И все готово. Приятного аппетита!